Всем привет! Также наиболее частая поломка в автомобиле – это скрип тормозов. Как и любая другая движущаяся часть автомобиля, тормозная система подвержена износу в течение времени. Тормоза очень важны для безопасной остановки, поэтому, когда вы замечаете какие-либо признаки проблем, такие как визг, скрип или если педаль тормоза стала мягкой, вы должны как можно быстрее показать автомобиль в автосалоне. Но чаще всего скрип или визг говорит о том, что необходимо что-то заменить в тормозной системе. Как правило, речь идет о тормозных колодках и тормозных дисках. Всем успехов!